Вот произвел ремонт однокомнатной квартиры. Отшпаклевали стены, обклеили обоями, кинули ламинат. Здесь плитка, ламинат, стык. Пришли с силиконовым герметиком, как сейчас все делают. Пылочка 60×20. Здесь вот такие обои. Санузел совмещенный, ванна, туалет. Стык делали так, чтобы при закрытой двери шов был по дверью, получается, чтобы не видно было ни с той, ни с другой стороны. Вот кухня. Здесь также проем без двери, просто проем. Сверху потолок отшпаклеванный, покрашенный, галтели, короба под шахту вентиляционную. Вот такой вот ремонтик. Здесь заливали стяжку, теплый пол кидали. Вот откос. Такой вот ремонт.